Вам стыдно, страшно, тревожно, мучает совесть. Это мешает жить, правда? Я могу облегчить ваши страдания, я помогу. Меня зовут Олег, я психолог. Если честно, мне всегда приятно было видеть, что вам хуже, чем мне. Да-да, это плохо, я в курсе. Но теперь вам меня не догнать. Мне хуже, чем вам всем вместе взятым. Больше года назад пропала моя жена. Ее нет со мной 384 дня.